Доброе утро, товарищ. У нас сегодня the most miserable weather ever. Это просто нереально. Хорошо, хоть не холодно, и на том спасибо. Когда-нибудь я обязательно сниму день солнечный на работе. Ну, пока вот. Сейчас я уже дойду. Одену свои coveralls и на площадку. Сейчас у нас 7:30 утра. Насколько же легче начинать работать, когда светло. У нас было 2 недели до перевода часов. Мы в 8 выходили из офиса на площадку. Ну и так, светало. Сейчас вроде пораньше. Противно. Ну, в общем, да. Поныла и пошла работать. This is what I should have had. What's a panini? Oh, another sandwich. She's gonna charge you for taking pictures. No, but these are so cute. No. Wait, people do it all the time. Is that right? Ой, какой стрёмный. Can. Hey, how much is that? Get that from my. Зацените, какой высокий тот трак. Ян говорит, это только для понтов. Никакой
функции. Полезно это не несет. А это наш. На прошлой неделе помытый. Мы, как обычно, приехали заправиться. Ну, когда мы уже ниже нуля. Ну чё. У нас городская карточка, на которой всегда есть деньги. Там ты ее вставляешь. Сюда приходишь, заливаешь. И, собственно, все. У нас точно такая же для мойки машины. Городская. Ходим и моемся, когда хотим. Но, как вы только что видели, иногда это бесполезно. Ждем, пока закончится строительство. И тогда помоемся опять. Наша дамба. Окей. That's a professional way to do it. Знаете, что самое ужасное в конце дня? Это снять кавералс и выйти на улицу. Сейчас 5 часов вечера. Я жду Владимира, я сняла кавералс. И каждый раз, когда я в конце рабочего дня выхожу, это так холодно. Утром идешь на работу нормально. С работы домой это ужасно холодно. Кавералс, они от ветра в основном. Ну, плюс ты сам не мокнешь, как-то так приятнее. Ну, в общем, я сижу и жду момента, когда мне надо будет выйти. И заранее страдаю по этому поводу. Ну, если быстро выскочить с работы и заскочить в машину, то все не так плохо, но все равно холодно. Ну как, страдает больше на камеру, чем рассказывает конкретно. Ну, уже не пострадаешь, ты хоть Да, на вот камеру. вы понимаете, этот красавец пришел домой и рассказывает, как он за меня бедную переживал. Да, переживал. Что я целый день на улице, так ему чаек не пился. Да. Нормально, да? Ладно, сейчас я покажу, что я купила сегодня. Так, Случайно. где оно? Внизу там? Сейчас, подожди, мы туда дойдем. Я тоже покажу. Вот что я сегодня купила. Владимир, вы рады? Да я не вижу, я слепой. Блин. Ладно, в общем, это тюльпаны. Надо посадить на выходные. Тюльпаны какие-то голландские, ну, в общем. А, да, на вентиляцию сделали. Сейчас. Новые трубы в нашем доме. В общем, что это такое? Рассказываю. Вот это центральная вытяжка, центральный вентилятор. Вот эта труба, вот эта, она пошла наверх. И она здесь 5 инчей, Владимир, которая идет down, в смысле, уменьшается до 4, а потом и до 3, которая у нас стоит. А у нас-то вообще на 3? А, Да. 3, которая... Вот эта, которая у нас стоит. была. Я понял. Да. То есть Вот. у нас... По-хорошему сюда можно 5-инчевую трубу, короче, не париться. То Воткнуть. есть у нас с 5 идет на 3, ну? Да. Интересно. Поэтому он говорит, вы там поменяете. Ага. Вот. Вот это вот у нас на вентиляцию в ванной. У нас теперь там есть вентиляция. Юху! Она еще не работает. Вот, еще не работает. А вот эта труба изолированная. Он говорит, как у вас вообще была неизолированная труба? Он говорит, вы чего? Да, плохо, ну. Да, это изолированная труба, которая идет на улицу. Мгм. Вот. Теперь нужно налять... Тьфу, простите, я Налять. заговариваюсь. Да, нам нужно нанять электрика, который нам это все дело подключит на общий выключатель. Ну, то есть на 2 разных, которые будут Мгм. включать. Ну ладно, мы опять без денег. Да, обошлось нам это удовольствие, и не знаю еще во сколько. По предварительным расценкам 700 с чем-то за все детали и работу. Но они же не знали, сколько он будет работать. В понедельник мы получим счет по факту. Да. Ну ладно, идемте кушать. Идемте. Свет. Идемте. Свет. Всё, свет. А, ну да, свет. Так, мне сегодня надо что-нибудь. Мясо отличается тутошнее от украинского. или А такое Владимир приволок замороженного Честно, лобстера. стейк говяжий ел 300 лет назад, и я не могу. же? Ага. Говорит, суперстори на скидках. Ну что? Да, они стоили по 10 чем-то.
А где об этом написано? Чё? А где об этом написано, На говорю? купонах. А, Ну, ну, так, я помню, конечно. 10,90. Ай, креветки. У нас один Владимир-то ест. А что вы еще приволокли? О, гранат. Гранат. Вы еще манго не съели, между прочим. Это тоже вас был, я думаю. Нет, это был ваш. У нас сегодня все в доме пахнет горчицей. Один хороший парень привез нам пару баночек горчицы по-французски с этими зернышками из Одессы. А теперь Владимир маринует всю курицу. И такой вопрос о том, как сделать Владимира счастливым. Но я хотела вам другое показать. Мы тут не разжились одной штукой. Сейчас. Вот. Камин. У него есть офигенный пульт. Для самых умных на 2 кнопки. Вкл. Ну и выкл, соответственно. Он электрический. Владимир, когда музыку включает соответствующую, вообще прикольно смотрится. У него тут даже дверца открывается. Темно, простите. Свет плохой, качество видео страдает. Ну, когда еще посмотреть на камин, как не ночью. Да, он дублируется как тепловентилятор, поэтому, в принципе, может обогревать. Вот такая вот ерунда. Мы с Владимиром сидим теперь у камина вечерами. Какой-то. Ну, я не хочу. Ну, хорошо.